Стук в окно. Я лежал в постели и не мог заснуть. Я был один дома, в тихую, безлунную ночь. Я ворочался, пытаясь найти удобное положение. Но все равно мне было неспокойно. Что-то сегодня было не так. Я ворочался и ворочался, пока наконец не нашел удобное положение. Я закрыл глаза, но не почувствовал большой разницы. В комнате было и так слишком темно, чтобы увидеть хоть что-то. Я лежал тихо и неподвижно. Тело расслабилось, и разум затуманился. Я наконец был готов к необходимому мне отдыху. Вдруг тишина была нарушена. Мои глаза широко открылись, а в голову сразу полезли страшные мысли. Почти без всяких сомнений, это был звук удара кулака по стеклу. Но нет, этого не может быть. Зачем кому-то будить незнакомого человека у него дома? Подумай логически. Если кто-то хочет вломиться, то зачем ему стучать в окно? Они просто разбили бы окно, вломились в дом и надели много шума. Или бы пытались бы вести себя как можно тише. Зачем стучать? Монстров не существует. Я много успокоил себя. Мог бы и просто посмотреть в окно. Но я отвернулся в другую сторону, слишком напуганный, чтобы повернуть голову, боясь увидеть свой самый большой страх за окном. И все же, что же это может быть? Может быть, пара птиц ударилась мне в окно? Нет, это слишком неправдоподобно. Может, это какие-нибудь детишки гуляют ночью и стучат в окна, чтобы повеселиться? Это возможно. Давай еще подумаем. Может, это мое воображение? Может быть, я услышал обычный скрип в доме, и моя паранойя превратила его в стук? Нет. Определенно, это не мое воображение. Эти чертовы дети постоянно шалят. Они не сдадутся, пока не получат какой-то реакции. А может быть, какой-нибудь ужасный урод стоит за улицей, который только и ждет, когда я выйду, чтобы напасть на меня. Не будь параноиком. Кроме того, он снаружи, я внутри. Пока я не услышу треск стекла, я знаю, что я в безопасности. Монстров не существует. К тому же, я еще не совсем сюда переехал. Может быть, эти дети поймут, что я крепко сплю и оставят меня в покое? Нет, это не могут быть дети. Ни один ребенок не будет так долго ждать, только ради того, чтобы раззлить кого-то. Им было просто стало скучно, и они двинулись бы дальше. Но это бы... Что это могло быть? Почему серийный убийца из всех людей на свете выбрал именно меня? Подумай логически. Монстров не существует. Не будь параноиком. Они снаружи, а я внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Но если это не монстр и не убийца, тогда кто? Просто притворюсь, что спишь. И может быть, они уйдут. О боже, я не могу не думать об этом стуке. Я ненавижу этот бесконечный шум. Пожалуйста, уходите. Оставьте меня в покое. Я теряю надежду. Кто бы это ни был, он собирается зайти внутрь и сделать со мной что-нибудь ужасное. Выдохни. Теперь сделай глубокий вдох. Я ощущаю, как сердце выскакивает у меня из груди. Просто расслабься. Монстров не существует. Помни, они снаружи, ты внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Повторяй это. Не позволяй страху победить себя. Просто делай вид, что спишь. Не шевелись. Помни, они снаружи. Ты внутри. Я не услышу треск стекла.
Тогда я в безопасности. Слезы начинают текать по моему лицу. Монстров не существует. Монстров не существует. Я начинаю тихонько шептать про себя. Они снаружи, а я внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Они снаружи, а я внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Я больше не могу это выносить. Я сойду с ума, слушая этот стук. В конце концов, если я посмотрю, кто там, я успокоюсь. И сделаю глубокий вдох. Я повторяю себе еще раз. Они снаружи, а я внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Они снаружи. Я делаю еще несколько вдохов. Мое сердце стучит с такой силой, что готово вырваться из груди. Я медленно поворачиваю голову к окну. Мое сердце останавливается. Я слишком напуган, чтобы кричать или пошевелиться. Я повернул голову и увидел бледную фигуру с бусинками черных глаз, смотрящими сквозь меня. Прямо мне в душу. Ужасная ухмылка расползает по ее лицу. Все это время она стояла внутри, стуча в мое окно.